для того... Раз, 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 раз. Берегусь. Раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, три. 25. Комус. Есть среди вас умеющие играть на инструменте? Нет, я не умею играть. Это здорово. В целом я расскажу, как и что, и к чему, да. Но, конечно же, это все на практике. Хомус — это полностью такой инструмент, которому нужно учиться годами. Я играю на нем с 7 лет, сейчас мне 27, то есть я играю уже 20 лет на этом инструменте. И я не считаю, что достигла самого высокого мастерства, которое можно достичь, потому что он вроде такой простой, маленький, металлический, что с него взять, да? Но в нем очень много тайн, много секретов, и хомус удивительно сочетается со всеми стилями и направлениями музыки, которые вы сегодня можете также услышать вечером на большом концерте. Приходите, будем рады. Ну а сейчас разрешите для того, чтобы начать наш мастер-класс, даже можно сказать не мастер-класс, а просто наше общение, нашу встречу звуками хомуса. Я покажу основные приемы, я исполню композицию. Вы можете расслабиться, закрыть глаза, полностью погрузиться в звуки хомуса. И потом я уже по полочкам, можно сказать, расскажу, как эти звуки на самом деле, в принципе, просто извлекаются. Можно немножко добавить холл, там, дилей, если есть эффект.
Спасибо. Ну вот, в принципе, в этой композиции заключены основные приемы игры на хамусе. И теперь мы прямо по ходу дела... Можно убрать эффект, ребята. Холл или дилей уберите, эхо. Вот, сейчас я расскажу, значит, с чего все начиналось, да? Так сам по себе хамус, вы знаете, как держать, да? Ну вот вы знаете, например, да? Он плотно прижимается к зубам, так сам по себе он не звучит, он не имеет абсолютно никакого звука, да? Вы служите его основным инструментом, то есть вы для хамуса инструмент, а не он для вас. И он, можно сказать, сам направляет нас и сам говорит, что играть. Нет правил, нет нот, нет каких-то особых законов, что сейчас вы должны 8 раз сыграть этот звук, 9 раз этот. Это полностью импровизация, как вы видите, что вы чувствуете. И самый большой секрет в музыке игры на хамусе, который я раскрываю всем, не жалея, это важно видеть то, что вы играете. Если вы видите это внутри себя, допустим, как спорхнули крылья птиц, да, вот как она набирает скорость, вот этот звук, да? То есть вот эти вот взмахи быстрые, как отрывается от воды, допустим, гусь. Я это вижу, и люди тогда это тоже слышат. И если просто играть набор звуков, какие-то буквы, человек не понимает, о чем эта композиция. Особенно если композиция не ритмичная, а такая вот фантазийная, да, тогда человеку сложно вникнуть. Поэтому на будущий совет, как вы будете играть, представляйте то, что вы играете. Представляете ветер, играйте ветер. И не задумывайтесь о том, как его сыграть. Просто вы должны это почувствовать внутри. Значит, начнем с самого начала. Самый простой звук, без языка, без гортани, без дыхания, просто удар по язычку, звучит так. Достаточно просто и примитивно, да? Если начать произносить, вот первый звук у меня был вводный, ау-ау-ау-ау, эффект. Это просто губами вы двигаете, ау-ау-ау, да? И получается уж совсем другой звук, вибрация. То есть видите, как мы с помощью одних губ изменили это звучание. И обычно эти звуки, они используются для начала, вводные такие, как типа жили-были давным-давно, да, и у нас в Якутии говорят былыр, былыргытан, и обычно все композиции начинают с этой настройки. То есть ау-ау-ау-ау-ау звук. Вот, далее я начала играть фоновый звук, он называется жаворонок. Вы произносите ю-ю-ю-ю. То есть ничего сложного, сверхъестественного. Просто простым движением языка мы абсолютно меняем звучание хамуса. Это называется прием жаворонок. Дальше пошел ё-ё-ё-ё-ё звук. Языком быстро-быстро внутри произносим ё-ё-ё-ё-ё-ё. И-ё-ё, и-ё-ё, и-ё-ё. Также интересно расставлять во время игры акценты. Йой, йой, такие вспышки. То есть вы играете эту ткань, я это называю ткань, да, и набиваете на нее рисунки. Во время исполнения игры на хамусе дышать нужно носом, чтобы не было помех в звуке. Потому что я сейчас начну дышать, если ртом, вы услышите, как будет меняться звук. Это уже не жаворонок, это уже слон. Да? Поэтому нужно в этот момент дышать носом, не пропуская никакого воздуха через деки хамуса. Новый звук лё-лё-лё-лё-лё, это звук, этим звуком подражают гусей, клокот гусей. То есть ваша гортань работает так, как будто вы поете или говорите, но немая, без голоса.
вместо вашего голоса, вместо ваших связок работает хомус. То есть это ваши металлические связки. Звуки лё-лё-лё-лё и иу-ю, вот эти ю-ю-ю, их используют обычно для общего фона, как я уже сказала. И среди них можно вставлять кукушку, например. Слышали, да, была кукушка? Также вот играем фон, фон, фон и акцент кукушка. Кукушка произносится так же, как и все остальные звуки, немое как ку. Как ку, говорите, как ку, но без голоса, да? То есть это достаточно просто, но также дышать нельзя. Во время всех эффектов нельзя дышать горлом. То есть не пропускаем воздух через рот ни в коем случае. Нос открываем. Вот я расскажу дальше, когда у нас нужно будет дышать через рот. Вот. Потом звук ко-ко-ко-ко-ко, да? Как будто вы вот отхаркиваете, да? Этим звуком подражают глухарю, как такую глухарь. Вот такой звук интересный. В принципе, эти звуки можно искать и самому придумывать, и называть их как хотите. Допустим, вот эти многие звуки, они придуманы названием мной, да? Ну, так проще обучать, допустим, во время занятий. И когда вы совмещаете все эти звуки, уже получается целая композиция, допустим, про птиц, да? Сейчас мы это все склеим. Вот это достаточно импровизационная такая бесформенная, да, композиция, но также с помощью этих звуков вы можете сделать ритмичную композицию, очень такую, чуть ли не танцевальную, и заставить людей аплодировать, да, допустим, используя звуки и йо-йо, лё-лё-лё, да. То есть это полностью на ваше усмотрение, ваша импровизация. Далее были голосовые приемы с помощью голоса. Это уже мой эксперимент. На хомусе так не играют. Это традиционная манера исполнения. То есть там не используют голосовые звуки. Голос никогда не открывают. Он не мой. Но я решила экспериментировать. И очень здорово получается, что человеческий голос, который не похож на птичий, на лошадиный, да, он, смешиваясь с хомусом, преображается и становится ближе к природе. И часто ко мне подходят во время концертов и говорят: это же фонограмма, откуда звук? И, ну, что это все фальшиво, на самом деле, и щупают. Может, это у меня какие-то приборы, которые эти звуки извлекают. Нет, это достаточно тоже несложно извлекается. Потренироваться месяц-второй и получится. Вот, допустим, наше священное животное в якутской культуре — стерх, белый журавль, его пение, да? Смешивая с хомусом, это получается еще интереснее. Даже простую ноту можно тянуть, а с хомусом будет звучать по-другому. То есть он искажает голос, и получается нечеловеческий голос. Как бы тембр меняется. Чтобы добиться такого звучания, это только женщины, конечно, смогут птицам подражать. Нужно просто взять максимально высокую ноту, какую вы только можете. Это большое напряжение, на самом деле, играть на хомусе. То есть вы всегда идете из диафрагмы. Дышите не легким, дышите животом. И когда я играла, возможно, вы обратили внимание, что работает живот. И вот вы напрягаетесь и берете самую высокую ноту и рвете ее мелким дыханием.
Даже вот микрофон слышит, как я выдуваю. То есть вы рвете эту ноту мелкими-мелкими дыхательными упражнениями. Можете попробовать, в принципе. Вот. Далее, простой прием крыльев, это вы выдуваете через хомус, да, вот. Также простой прием изобразить птицу, это на высокой ноте сказать вместе с хомусом. Все, уже эффект, как бы такой акцент есть, несложный, это самое простое, что может быть. Также стерх делает такой звук. Как бы такует, это также с помощью хомуса звучит еще интереснее. То есть, да, достаточно интересное звучание именно вот придает хомус. Никто меня, в принципе, этому не учил. Это все эксперимент. Вы слышите видео, видите, да, звуки так природы слышите и подражайте. И я точно вам говорю, что получится. Сначала это будет смешно. У меня приходят на занятия люди и сами над собой смеются. Да ну, ужасно, что за вообще там, какое-то, там ничего не получается. Нет, я говорю, только упорство, рвение и вера. Представьте, что вы сам этот потолок, представьте, что у вас эти крылья, что у вас вот эта длинная шея. Вы представьте, как она у вас напряжена, и уже у вас человеческие оттенки, краски из голоса уже уйдут. Все очень много от мозга зависит, то есть от того, как вы представляете, как вы видите. Нет техники какой-то, нет правил, я еще раз повторяю. Это все эксперимент, поиск, и главное тут смело очень идти и экспериментировать. Далее, какие у нас звуки были? Вот, на дыхательные, да, я перешла на дыхательные, это моя любимая вообще тема, но советую всем, кто будет начинать учиться, голова кружится, очень сильно идет гипервентиляция легких, очень сильная, поэтому не увлекайтесь, начните потихоньку, аккуратно. Это я уже привыкла, в принципе, и так пошире ноги ставишь, стоишь, да, голова все равно кружится, а для начинающих у них даже глаза темнеют. Значит, вот, теперь мы дышим через хомус, можно, если в первой части нам нельзя было через него дышать только носом, теперь мы дышим ртом. Смотрите, как звук меняется. Сейчас я сыграю без дыхания. А теперь с дыханием. И насколько мощнее становится звучание. И вот обратите внимание, что я дышу диафрагмой. То есть, если вы будете дышать легкими, вы просто замучаетесь дергать плечами, само придет. Хомус, он сам подразумевает, что вы будете дышать животом. Не напрягайтесь и не думайте, как это дышать животом, да? Если мы будем думать вообще о том, как дышать, мы разучимся дышать. Поэтому занимайтесь, играйте, и у вас живот сам начнет работать. Хомус, он вообще подразумевает дыхание через живот. Вот, значит, это просто вдохи и выдохи ритмичные. Получается первый удар без дыхания, потом идет вдох-выдох. И получается интересный ритмический рисунок. Там-тара, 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 там. И даже прорывается голос немножко. Это нормально, это наоборот украшает звучание. Этот звук можно как на А, на О, на Э произносить, на любой, как душе угодно. То есть я сейчас произносила У, О, А, Э. То есть совершенно уже различное звучание. Также для начинающих мой тоже совет, когда хотите сделать ритмический рисунок на хомусе, делайте его с помощью резких выдохов. Как бы, да, вы выдыхаете и ударяете, получается, так как акценты получаются ярче. Вот эта рука играет как мотор, она постоянно играет ритмично. То есть ничего не меняется, работает только язык, рот, дыхание, диафрагма.
Вот на первую долю, да, я ударяю. Как бы, ну, выплевываете как будто воздух, ну, не слюни, конечно, хотя бывает, поверьте, во время выступления всякое. Поэтому перед тем, как играть, выступать, не советую кушать. Можно водички там попить, да, лучше не есть ничего такого. То есть все, я придумала себе ритмический рисунок и накладываю его на мотор, да, вот это моторчик. Получается буква Т, я вдыхаю и выдыхаю на нее. Очень интересный ритмический рисунок. И он может быть беспредельно совершенно разным. Это все зависит только от вас. Что вы придумаете, что вы слышите, какое у вас настроение. Там у вас веселое настроение, вы хотите скачки изобразить, топот копыт или бег борцов, там, состязание какое-то. И вам непременно понадобятся именно дыхательные упражнения, именно вот такие резкие акценты. И поэтому этот звук для энергичных композиций. А те звуки, которые я до этого показала, там лё-лё-лё, ко-ко-ко, иу-иу, они более для таких лиричных. Вот. Также вы слышали топот копыт, который я изобразила, да, в середине композиции. Это делается достаточно просто. Вы снимаете хомус с зубов. До этого он же у вас был прижат к зубам плотно. Теперь вы напрягаете губы очень сильно и как бы из губ делаете чехол для зубов. То есть вы зубы обволакиваете собственными губами очень напряженно. То есть, может быть, это выглядит смешно, да, вот так вот. Не очень красиво, не похоже на Анджелину Джоли, но зато хороший звук. И прикладываете хомус, зажимая сзади язычок вторым пальцем. Вот, и это тот же самый эффект. И вы говорите и-йо, и-йо-йо, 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 но втягиваете в себя воздух. С хомусом смешиваясь, получается интересное звучание. Да, и потом можете смешивать уже с дыхательными упражнениями. Там взад, вперед, выдыхать, вдыхать, да. Та-дам, та-дам, тарам, там, та-там, та-дам, тарам, там. И насколько у вас позволяет физически рука, вот, допустим, сейчас у меня уже устала рука, да? Но насколько там позволяет сила, можно такой темп развить, что народ уже начинает прямо во время композиции аплодировать, то есть хватит, уже говорят, у тебя сейчас хомус сломается, да? Кстати, было такое, прямо во время выступления ломается напополам. Ту-ту-ту, не дай бог, это последний остался. То есть это можно такой скорости достигнуть, которая просто будет завораживать. Про руку вот ты спросил, да? Рука никак не влияет на звук, но она придает красоту, да, эффект. Есть такие приемы исполнения, вот в скачках, допустим, у меня такой прием. Это просто для красоты. Если вы видите, что хомусист выделывается и всяко разной рукой, там чуть ли не ногой делает, это все, ну, шоу, это для красоты, для разнообразия. А на самом деле все, звук меняется только с помощью языка, дыхания, диафрагмы. Вот, поэтому еще есть такой прием интересный. Это высший пилотаж мастерства считается. А сейчас вам покажу. Медленно покажу, потом ускорюсь. Но это всего лишь шоу, я еще раз повторяю. Спасибо.
себя только похлопаете по лицу очень сильно, потом щека гореть будет, да, и ничего другого это не даст. Все делает язык и дыхание. Вот. Еще как есть еще прием горлового пения, это не касательно хомуса, да, он также в этой композиции, которую я начала играть вам про волков, там есть такой прием, значит, да. Это шаманская манера пения, и она лучше звучит не с высоким хомусом. У меня есть низкий, сейчас я его... Вот, смотрите, у этого хомуса совсем другой звук, такой космический. То есть если у хомуса мягкий язычок, он позволяет без прикосновения даже извлекать звук. То есть, видите, чем ниже хомус, тем толще у него язычок, и даже если вы не умеете играть и будете выбирать, смотреть себе инструмент, чем он грубее сделан, тем у него ниже звук. Но женщинам я стараюсь советовать повыше, потому что хомус должен подходить с вашими связками, с вашим голосом. Что еще? Ну, вот на этом инструменте играются такие трансовые, да, композиции, мистические, какие-то с волком, с завыванием. Птицы тут не очень хорошо будут звучать, допустим, да? Ну, в принципе, сочетается, но диссонанс достаточно такой большой, да? Какая-то мистика, какие-то мамонты внизу, и тут какие-то птицы сверху, да? Поэтому все должно быть гармонично. Птиц играем на высоких хомусах. Также есть еще один прием, эффектный такой тоже, но это все шоу, я не люблю шоу, как бы, да, но еще играет языком, без помощи рук, есть такой прием. Но не советую сразу пробовать, там все расцарапать можно достаточно больно. Достаточно ограниченная манера исполнения, потому что это все-таки язык, не рука, вот, и это можно просто там для вида в начале композиции можно что-то изобразить там. Типа покрасоваться, да, ну шоу. Есть люди, которые любят это делать. Вот есть хомус, тоже грубо исполненный, с очень глухим звучанием, и у него заполнено кольцо, заполнено свинцом. Когда чем-то, колечко же есть на самом кончике, если его чем-то забить, даже бумажкой там плотной, да, звук чуть-чуть меняется, становится немного ниже. А тут свинцом прям забито. У этого хомуса очень низкий звук, но почему он мне нравится, и он еще такой глухой, да, потому что он дышащий тоже. Я называю такой хомус дышащим, он без помощи руки может звучать.
изначально композиция, древняя легенда, она на этом хомусе была создана, потому что он дышит. Вот. Также я играю на разных хомусах. У меня в том числе есть очень популярный алтайский, который все в основном покупают, да, из латуни. Вот, желтенький, да, наверное, у многих есть, они обычно сувенирные. На нем так играть вы не сможете, я сразу говорю. От хомуса очень много зависит. Если вы хотите играть хорошо, мощно, то вам нужен мощный хомус, который выдержит огромные нагрузки. Это сувенирный, вы можете погренькать для друзей, да, где-нибудь в компании. Такой веселенький, да? Как бы мощи такой из него выжать, ну, очень сложно. Я сейчас попробую изобразить, но я боюсь, что он начнет звенеть. Вот, пошел звон. То есть он уже все, не выдерживает такой вибрации сильной. Поэтому, как бы, на нем можно так, да? На нем, по-моему, кукушка хорошо получалась. Сейчас проверим. Да, на нем хорошо получается кукушка. Спасибо. Наверное, потому что он нежный, а у кукушки все-таки голос достаточно нежный. Также у меня есть такая примочка одна, я расскажу. Мой отец придумал. Когда у меня еще было мало хомусов, и мне нужен был космический звук, мы сделали утяжелитель на язычок. Я поняла, что если язычок утяжелить, звук будет низкий. Это кусочек меди с зажимами, да? И вот, если, значит, помните, какой звук, да? Вот, запомнили? Если мы одеваем на язычок этот утяжелитель, голь на выдумку хитра называется. Так, получается такой звук. Совершенный космос. Это мое изобретение, надо было запатентовать, деньги на этом делать. Ну, ладно, можете украсть, я разрешаю. Так, потом. Вот есть. Хомусы, они разные бывают, да? Самый классический, это вот форма. Вот это классическая форма якутского хомуса, да, то есть без всяких наворотов, без ничего. Это хомус мастера Чумчоя, вот тут олень нарисован, бывает мамонт, еще разные. Вот эта заглушка, которая тут сверху, она ничего не меняет в звуке, это просто для красоты. Вот вообще есть, так можно сказать, понт, да, понтовый хомус, он в форме стерха, всем видно, да? Как бы, ну, звук, ну, такой же, как бы, это даже неудобнее, можно сказать, потому что сзади я не могу просто... Чтобы изобразить топот копыт, я не могу заглушить язычок. Там очень нужно постараться, чтобы туда засунуть палец. То есть иногда красота, она играет против. Ну, у него звук мощный, у этого хомуса. Ну, лошадку я тут, наверное, не смогу изобразить, да? Ну так, только очень неудобно сзади палец просовывать. Поэтому берите классический, если будете приобретать. Вот. Еще хомус у меня есть. Это хомус Пыжова, это украинский мастер. Сначала я отнеслась с недоверием, думаю, как-то хохлы. Ну, я сама украинка тоже по национальности. Думаю, ну что, научились хомусы, что ли, делать? Оказывается, на Украине есть хомус, он называется дрымба. У многих народов есть. И вот это самый классический пример дрымбы. Шикарный звук, очень звонкий, чистый. Не уступает якутским. Есть металлический призвук, но это только от того, что я не привыкла. У них язычок короче украинских хомусов, поэтому при быстрой игре он начинает немножко звенеть, и по щеке себя сильно ударяешь. А так, в плане певучести они очень красивые.
играть спокойные, красивые мелодии. Также для интереса покажу сейчас, у меня есть интересный инструмент. Мега вещь, его даже не видно. Это маультрумель, это немецкий хамус. Звук у него, конечно, вообще интересный. И играется сзади, кстати. Такой веселенький. Да, он, наверное, хорошо бы еще с гармошкой сочетался, там что-нибудь такое, да? Даже вот. Такой достаточно интересный, но, ну, не знаю, не выдаст, конечно, не позволит мне дать сыграть на нем все то, что хотелось бы выдать. Вот. Если есть какие-то вопросы, спрашивайте, я на все отвечу. Я почти все рассказала уже. Я в завершении как бы сыграю вам. Скажите, я опоздал о себе. Как вас зовут, откуда? Меня зовут Алена Подлужная, но все говорят Ольга Подлужная. Я из Якутии, родилась, выросла в Якутске, хотя по национальности я украинка, но по-украински я не бельмеса. Вот. Часто вот езжу по фестивалям, представляю республику именно народа Саха. Я выросла среди якутских детей. В школе я была одна славянской внешности. Я знаю язык в совершенстве, я пою. Ну, то есть это уже моя родная культура, Якутия моя родина. Очень скучаю, через 2 дня буду дома. Вот, и поэтому... Нет, все гораздо проще. Здесь оленья кожа, здесь даже остатки вот меха видны. На нем можно играть целые композиции, слушать. Звук у него всегда разный. Вот сейчас он уже согрелся на солнышке, да, и стал выше. Как бы у него высокий звук. А если, допустим, немножко влаги его мочить, можно там вообще такой звук получается. И если как шаман вот так делать, вкладывать в душу и ударять, тут такая вибрация, что просто действительно чуть ли не в транс тебя вводит сразу с первого удара. Этот бубен, в принципе, такой артистический, немножечко, да, шаманского, ничего особенного, но когда я сейчас играла, мне показалось, что в нем что-то есть, потому что такой ветер, и чем быстрее я играю, тем сильнее ветер. Такого успокаиваюсь, ветер тоже успокаивает. Совпадение интересное. Мне очень как бы нравится именно вот этот бубен, да, я долго выбирала. Чем? Тем, что, наверное, он мой. Потому что, когда вы придете в магазин что-нибудь себе выбирать, хамус или бубен, да, перепробуйте все, не ленитесь, вообще все перепробуйте, ваш инструмент вас найдет. Вы сразу начнете играть, о, мое все, то есть дальше уже можно дальше. А так, мне что-нибудь рассказать. Такой помощник, я на нем не солирую, сольных композиций нет, он помощник друг хамуса.